Эту программу нужно посмотреть каждому: и ребенку, и взрослому. Потому как речь пойдет о детском туризме. На плечи профессионала ложится огромная ответственность и перед родителями, и перед детьми. Детский туризм это сложно, но это очень интересно. И это очень большая ответственность на самом деле. Потому что, отправляя своего ребенка вот, вот на отдых, родители переживают. Если это море, то это вода, это должны быть спасатели, это должно быть все организовано. Если это горы, то это и инструктора в походах и многое-многое другое. Поэтому заниматься детским туризмом достаточно сложно. Но мы с гордостью говорим о том, что мы занимаемся детским туризмом. На каждые каникулы у нас есть туры для детей. Но на летом мы предлагаем отдых, цикличный, в Болгарии. Это возле моря. Гостиница находится в 50 метрах от моря. Есть свой шикарный бассейн, есть спасатели, есть инструктора по спорту, есть анима аниматоры, которые проводит для людьми хорошую анимационную программу. Питание четырехразовое. Завтрак, обед, полудник, ужин, mm -hmm. плюс э все это насыщено овощами и фруктами. Чем интересна Болгария? Там Excellent. много овощей, много фруктов, и ребенок получает витамины. Большая экскурсионная программа. Мы ездим и в Варну, в Океанариум, в Дельфинарий. Мы ездим и в Балчик, это резиденция румынской королевы. Мы ездим на мысы Калиакра. И предлагается, конечно же, для всех детей поездка на золотые пески в аквапарк. Дети это очень любят. Вот. В Болгарии проводится много анимационных программ. В первой половине дня это все, что касается моря и пляжа, потому что все дети, как правило, с самого утра на пляже. Потом в Болгарии, хочу вам сказать, это такой специфический немножко отдых, дети обязательно днем спят. А почему спят? Потому что, как правило, у них присутствуют ночные дискотеки. Даже так. И они изматываются на этих дискотеках безумно. И э, во второй половине дня после ужина у них проходит какое-то мероприятие. Это может быть или брейлинг, или счастливый случай, или угадай мелодию. И после этого дискотека. Когда у меня родители спрашивают, Ирина Викторовна, скажите, дети в 11 часов будут спать? Я говорю, нет. В Болгарии они в 11 часов не будут спать. Они будут спать в 12, а может быть, даже в час, потому что эти дискотеки затягиваются. Но зато они все спят днем. А какого возраста это, эти дети? То есть в группе, возрастная группа какая? От и до? Э, ну, как правило, мы стараемся комплектовать детей по возрастам. В первой половине лета едут дети младшего возраста, это от 8 до 12 лет. Потом едут дети от 12 до 14 лет. И уже август это, как правило, 15-17 лет. То есть группы не смешиваются, дети? Мы ну, стараемся Правда? так делать, потому что, может быть, это не всегда получается. Бывает, например, в группе в Болгарии, вот у нас группа 70 человек. Из этих 70 человек бывает группировка 15-летних, группировка 10-летних. Но есть разные преподаватели с ними, и поэтому с каждой, с каждой группой занимаются отдельные аниматоры. А пока старшие на дискотеке, младшие, младшие что Младшие в это время рисуют, играют в шашки, в шахматы, пластилин, мелки на асфальте. Ну, то есть мы находим, чем им заняться. А как вы у нас есть два вида переезда в Болгарию. Да. Это может быть самолет, угу. либо это может быть автобус. У нас мы каждый год ставим свой автобус, автобус Еврокласса, который выезжает из Киева и доставляет детей прямо под самую гостиницу. Это же долго. Что дети в дороге делают? Это долго. Но это приятно, потому что выезжает группа детей от 60 до 70 человек. Они в автобусе с ними проводят анимационные программы, они поют, они вместе кушают. Они уже успевают познакомиться в автобусе. А если это не море? Не все ведь хотят море. Может быть, кому-то море противопоказано. Куда можно поехать? В таком случае мы предлагаем отдых для детей на курорте заповедники Вышней Ружбахи. Это Словакия. А сколько это стоит, такой отдых? В Словакии? Да. В Словакии отдых стоит 260 евро. И количество дней? 12 дней. 12 дней. Так. Да. Значит, что мы, что мы предлагаем в Словакии? В Словакии мы предлагаем отель со всеми удобствами. Мы предлагаем там минеральные источники в кратере вулкана, где мы плаваем ежедневно. Мы предлагаем большой минеральный бассейн тысячу квадратных метров. Есть и, он разделен на секции. Там есть бассейны и с горячей водой и с прохладной водой. А кто составляет эти программы? Ну, как правило, составляем программу мы. Вы всегда употребляете в разговоре э, «мы». Вы тоже ездите вместе с детьми, тоже участвуете? Словакия – это мое любимое направление. Я выезжаю, в принципе, в Словакию всегда с детьми. И вы с ними занимаетесь тоже? Да. Непосредственно я работаю как аниматор. Я провожу всевозможные программы, всевозможные конкурсы. Это и рыцарские турниры для мальчиков, это и «Мисс Словакия» для девочек, это и конкурс букетов, и конкурс причесок. Это... Интеллектуальные всевозможные конкурсы. А стоимость такого? Тур? В Болгарию стоимость тура от 285 евро. Это зависит от сезона. В июне это немножко дешевле, в июле-августе цена немножко повышается. Словакия цена фиксированная 260 евро на все на все лето. Заезды у нас начинаются в Болгарию с 13 числа, с 13 июня. Mm -hmm. А почему с 13 -го? Потому что все-таки море еще немножко прохладное mm -hmm. вот, в начале лета, если выезжать. А в Словакию мы выезжаем 6 июня. Если родители не отпускают ребенка все-таки на две недели да, далеко, переживают, или же у них нет возможности отправить ребенка так надолго, возможно, у вашего агентства есть какие-то предложения по турам выходного дня, по Украине, например? Ребенок может поехать в составе группы либо на один день, либо на два дня, на три, до пяти дней по Украине. Какие-то города? Это может быть и Одесса, это может быть и Львов. У нас более 120 маршрутов разработаны очень квалифицированными гидами, поэтому в принципе ребенок может поехать, но это уже будет не оздоровительный отдых, а это будет более экскурсионная программа. Вот, если это, например, Львов, то мы в пер первый день мы смотрим Львов, все достопримечательности, которые касаются Львова, а второй день это уже выездная экскурсия по замкам. А стоимость такого? Тура... А стоимость тура зависит от э, количества дней и проживание в выбранной отеле, но, как правило, это от 120 гривен угу. до 350. И что входит в эту стоимость? В эту стоимость входит проезд, проезд, проживание в выбранном отеле, в эту стоимость входит питание по программе. Как правило, в экскурсионных турах питание двухразовое – завтрак, обед, либо обед-ужин. Кто находится рядом с детьми? Кто следит за их безопасностью, кто с ними занимается. Это учителя, которые работают в школе непосредственно с детьми. Это работа с детьми, это дело всех их жизней. Поэтому совершенно можно не беспокоиться, отправляя детей. То есть это профессионалы, скажем так, своего совершенно. дела, которые посвятили этому всю свою жизнь. И я могу не переживать, что мой ребенок там где-то не поел или выпил пиво, не покурил сигарету. То есть за ним проследят, и он достойно пройдет свое время. Совершенно верно. Довериться профессионалам – вот что необходимо сделать в первую очередь. А потом выбрать понравившуюся страну и смело отправлять свое чадо отдыхать. Определиться с выбором вам помогут в турбюро Ирина Борщенко.